начала сразу. Я иду по авеню, неровно думаю. Хотел прожить день нормально, снова натворил хуйню. Человек проблема, вечно живу на измене. Кричат вокруг люди, наконец заняться делом. Но я зарегаю бабку, соседку, вон и фансы. Пусть вместо отдыха в парке себя зафармит бабки. Бяпну хату в казик и всю свою зарплату. Зачем это я сам не знаю. У меня свистит башка. Прикольно. Иду куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь у меня день и ночь. Я молюсь, чтобы кто-то вылечил голову мою. Ой, хороший. Не могу, с такой башки не пожелаю врагу. Ведь перевел дедушку я через переулок. Оказалось, там нельзя, и бросил на 5 суток. Рассказал анекдот про прохожих, чтобы не грустила. Уже знал, что всю ее семью вчера сбила машина. И вот так всегда я хожу туда-сюда. Ни мозгов, ни совести, ни стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах за странный звук. У меня свистит башка. Хороший дроп. А красотка далека. Все крутят пальцем у виска. Иду куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь у меня свистит башка. Да, охуенно. У меня свистит башка. Иду куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь у меня свистит башка. Бля, хорошая песня, хорошая. Очень хорошая песня. Максон красавчик, ребята вообще молодцы.